Привет всем, друзья! А вы знали, что можно сделать из консервной банки такую самоделку, которая в предстоящем сезоне станет очень нужной вещью? Такую банку найти не составит никакого труда. Прежде чем изготавливать самоделку, этикетку нужно снять. Маркером сбоку нарисовать прямоугольник. По кругу дна сбоку поставить множество точек. Открывалкой на точках сделать отверстие. Прямоугольник вырезать. Чуть выше середины банки маркером поставить метки. На метках сделать отверстие. В проделанное отверстие вставить длинные саморезы. По размерам диаметра банки вырезать сетку. Вырезанную сетку вставить в банку до самых саморезов. На сетку наложить мелких камней. В центр дна банки приклеить свечку. Фитиль у свечки поджечь. Самоделку поставить на ровное место в палатку или маленькое помещение. От свечки начнут камни нагреваться и выдавать какое-то тепло. Вот таким простым способом я сделал мобильный мини-камин. Кому эта хитрость идеи для самоделки понравилась, оцените лайком. Не забудьте подписаться. Всем удачи, пока.